Дорогие мои товарищи, уважаемые друзья, ровно 100 лет назад родилась непобедимая и легендарная, рожденная победами Красная Армия. Она родилась в боях, в борьбе за свою свободу и независимость, свободу первой рожденной в мире Советской Республики. Она родилась против той армии сброда, белогвардейщины, басмачей, интервентов, тех, кто пытался разорвать молодую Советскую Республику. И именно здесь, в Приморье, она завершила свой победоносный поход против богатеев, которые ныне возродились в роли олигархов. Они также воровали и грабили, как сегодня воруют Дерипаски и Абрамовичи. Но тогда они хотели вывести это за границу. Я уверен, когда-нибудь придет возрождение нашей Красной Советской Армии и флота, когда тоже придется гнать отсюда, с конца русской земли, современных богатеев, которые грабят и эксплуатируют, которые с помощью средств массовой информации одурманивают наших граждан. Вы видите, какие потоки лжи, грязи, лицемерия сегодня льются с экранов телевидения, радио, газет в адрес не только нашей Советской Республики, советской истории, наших советских солдат, но прежде всего они пытаются всеми силами не допустить к власти коммунистов, тех, кто пытается возродить армию и флот. Именно поэтому сегодня всеми силами пытаются облить грязью народного кандидата Павла Николаевича Грудинина, придумывая вокруг него всяческие небылицы о миллиардах, о детях, о других непонятных, откуда взялись эти ложные сведения о фактах и сведениях. Но я уверен, только вместе, сплотившись бок о бок, пропагандируя нашу светлую историю, веря в нашу неминуемую победу, мы сможем возродиться. Мы сможем поднять нашу любимую Россию с колен. Мы сможем сделать так, чтобы армией мог гордиться каждый гражданин нашей страны. Сегодня, к сожалению, она развалена. Мы все прекрасно понимаем, в те обстоятельства, в которых служат наши с вами братья. Но я уверен, рано или поздно над нашей землей снова будет реять красный флаг. Флаг, овеянный победами. Флаг, который мы подняли над Рейхстагом. Флаг, который рано или поздно снова будет победным флагом. С праздником вас, дорогие друзья!